Ребята, всем привет! И сегодня сниму очень крутое видео о пранке именно над мамой, блин. Я никогда не пранковала маму. В чем будет заключаться пранк? То, что я заболела. Я сейчас в своей комнате буду очень громко кашлять. Вот, у меня есть насморк, у меня не было кашля, и насморк у меня прошел, но немного еще выносит нос и все. Так что пранк, мне кажется, удастся очень даже и круто. Теперь я устанавливаю свою камеру, я беру такую штучку, чтобы подставить телефончик. Короче, что самое такое бесподобное место — это моя кровать, потому что она возле стола. А я буду сидеть возле стола и буду, как бы сказать, делать домашнее задание. Вот. И сюда, как бы, ребят, там все видно, да, вам как видно. Ребята, короче, сейчас я буду расчесываться. У меня есть такая маленькая расчесочка. Я буду сейчас расчесываться и кашлять. Да. Если у меня сегодня было все, я делаю просто английский. Вот. Так что вот так. Если я буду стоять, расчесываться. Смотрит YouTube. Ребята, я пока вот так вот сделаю немножко. Нельзя. Короче, ребята, сегодня по плану поставьте на лайк, подпишитесь на мой канал и нажмите на колокольчик, ставьте лайки. Вот, ребят, все очень сильно люблю. Надеюсь, все у меня выйдет. Не знаю. Сейчас пойду. Хорошо. Ма, это был пранк. Это был пранк. Я специально это все делала. Ребята, это был пранк для моих подписчиков. Так что... Вот так вот, ребят. Конечно, мама мне сказала, типа, пей воды. Типа, вот. Но я не сделала, знаешь, если, ребят, если бы мама была бы в моей комнате, мама другой бы подействовала, потому что мама сейчас готовит, там кушает, все такое, убирается в доме, это как бы... Это был... Господи, у меня даже горло опять болит начало, потому что... Короче, как-то так каркала, наверное, тебя. Поставьте лайк, подпишитесь на мой канал. Сейчас публикуется видео 22 февраля. Я пошла расчесывать волосы и делать свой английский. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. И не забудьте подписаться на колокольчик.